Ребяшки, hello, как говорится, приветствуем вас в Красноярске, и сегодня у нас обзор по заявкам. Парижский автосалон – это, конечно, хорошо. Мерседеса нет, Вольво нет. Где новые европейские автомобили? Ну это же колхоз. Смотри, какая рамка. Переживаем за европейцев, потому что они же, китайцы, боятся. Многие из вас давно пишут в комментариях, а что у нас интересного? Помимо Лады Аура. Самая роскошная Лада из всех ныне существующих, а возможно и вообще в истории. Есть такое. Везува S2. Сделано здесь, в Красноярске. Посмотрим, что снаружи, что внутри и что он умеет. Возможно, даже прокатимся. Обзор. Поехали. Вот, ребятушки, заговорили про парижский автосалон, и вот смотрим на оптику Везувы, а сделана эта машина, ну то есть прототип, и вот внешность не вчера, фары-то похожи. Необычная трехсекционная оптика. И стоит признать, таких фар мы еще не видели. Перед тем, как, возможно, прокатимся на этой машине, потому что погодка на улице, ого-го, Сибирь, несколько интересных фактов о компании, которая делает эту машину. Мы находимся в цеху, и тут много, будьте добры сюда, много всего интересного. Главный продукт компании – это Везува Т8. Вот уже почти готовый аппарат. Некоторые уже катаются по дорогам. А это вот еще раз и два заготовки для следующих моделей. Почти, можно сказать, серийное производство. Но также… Погоди, слушай, погоди. Тут тесты недавно были. Смотри. Тут уже что-то не хватает. Машину тестируют вот так, как нужно тестировать. Не вот эти вот в компьютере какие-то прогоны, а прям настоящие тесты. Даже после всех вот этих вот экспериментов тачка выглядит хорошо. И забегая немножко вперед, эта машина умеет делать вот такое. Ребятки, сейчас зовем Игоря, генерального директора компании. Он расскажет, как вообще вот они решили сделать такое. Почему и для чего. 5 минут и продолжаем. Ребятушки, если вам нужна качественная и доступная кухня и весь комплект в сборе, добро пожаловать в Haier Kitchen Lab. Кухни на любой вкус, десятки дизайнов на выбор. Идеальная геометрия корпуса благодаря инновационной клеевой сборке. Смотрите сами. 100% защита от влаги. Этот кубик в воде уже полгода. Все в порядке. Гарантия 5 лет. Вообще на все. Даже на комплектующие. А еще адекватные, нет, вот так вот, очень адекватные цены. Но теперь самое приятное. При покупке кухни на всю встраиваемую технику Haier скидка 30%. Например, посудомоечная машина, духовой шкаф, варочная панель и, конечно, холодильник. Рекомендуем? Не то слово. Подробнее по ссылке в описании. Продолжаем. Игорь, здрасте. Приветствую. Прежде всего, пару слов о себе. Меня зовут Китаев Игорь, я генеральный директор компании, заведую технической частью. С чего все начиналось? Я жил в городе Улан-Удэ, у меня был автосервис, кузовной ремонт, студия автосвета, занимались мы тюнингом, подготовкой машин к дрифту, к драгрейсингу. Человек однажды пришел и говорит: давай соберем гусеничный вездеход, сможешь? Я говорю: ну могу попробовать. Он мне дал денег, говорит: все, делай. Мы начали делать. После первых тестов это все переросло в стартап. Меня пригласили сюда, и я ради проекта поехал. Как вы знаете, есть у нас компании в стране крупные. Годы идут, а там изменений немного. А вы всего за 3-4 года, получается, да, пришли вот к этому. В машинах мы разбирались хорошо. Команда у нас от 20-30 человек. Конструкторский отдел, 3 конструктора, 2 моделлера и главный конструктор. База. Как это все строилось? Здесь база пространственная рама, это как гоночный болид, как машины из Дакара. То есть пространственная рама из бесшовной трубы и навешаны стеклопластиковые кузовные элементы. Это все выклеивается методом производства матриц, происходит дальше ручная формовка. Здрасте. Ого, прям цех. Это будущая матрица для производства кузовной панели. Конкретно это крыло от гусеничной машины. Они пригодны для съемов 10 экземпляров, потом нужно уже другие делать матрицы. Сейчас наша цель, 25 год, 5 эксклюзивных внедорожников. Там будут карбоновые элементы, мы прорабатываем. Дальше мы будем планировать, смотреть, как что.
А где все? Движок Мотора сзади? здесь нет, да. Это багажник у нас получается. Да. Здесь багажник, здесь топливный бак. Вот это 3D-печать. Так. Вот эта вот решетка Жабо, да. Здесь некоторых клип сейчас не хватает, там мы это разбирали, собирали. Вот это тоже на 3D принтере изготовлено. Это вот здесь пульт лебедки подключается. Ну вот, например, фары, они напечатаны на принтере. Да, ну это стекло, это поликарбонат монолитный. Сам корпус фары полностью он напечатан на 3D принтере. Вот эти корпуса. Много всего сделано на 3D принтере. Можно нескромный вопрос? Сколько нужно денег, чтобы что-то примерное воплотить в жизнь с нуля? Денег нужно, ну, не сверх много, пару кибертраков. Вообще это коммерческая тайна, сколько вложено. Это понятно, но некоторые Ага. говорят о каких-то триллионах рублей. Это не миллиард, точно. Да ладно. Ну здесь цифры там с 5 нулями, короче. А движок-то езди посмотреть, так чтобы Да. вот прям видно было. Вот здесь это хайджек, чтобы если что там где-то сдомкратить, сюда у нас крепится набор инструментов. А у вас автомобиль, где в моторный отсек можно пешком в буквальном смысле зайти. Дизайн, чем вдохновлялись? Вдохновлялись разными футуристичными картинками. Много американской экстремальной техники, которая выполнена примерно в таком стиле. Плюс это те же гидроциклы, снегоходы. Автомобильные дизайнеры все нас хейтят. Они все предлагают что-то вот, ну вот как автомобили мы видим, есть правило. Автомобиль должна сопровождать линия, которая идет по всему кузову, ну дизайн автомобиля, да, по всему кузову. И из этого, исходя, они говорят, у вас все перегружено, у вас все тут вот так вот, короче. Серийная машина будет в таком же дизайне? По большей части, да. Ну, например, вот выпилен, да, кусок кузова. Изначально он не был выпилен. Сейчас у нас система охлаждения переехала в другое место. Мы здесь сделали намного больше полезного пространства. Плюс у нас сзади место под вещи, как в суперкарах. Маленькие такие места, сзади можно будет сесть. А будет четырехместная? Да, она будет четырехместная, но места будут у нее такие маленькие. Как сзади. Porsche? Да, как Porsche. Раму переработали, там будет полноценный каркас безопасности, четырехточные ремни, ковши. Здесь стоит один УЗ, это 3 УЗ мотор, контрактный, японский, это Toyota, да. Но У вас на сайте, я извиняюсь, что перебил, там еще Great Wall написано, вариантик есть. Мы ездили на завод Great Wall. В итоге мы туда приехали, с ними познакомились, пообщались. Я смотрел, как собираются двигатели Great Wall. V-образная шестерка, твин-турбовая. Китайцы очень сильно продвинулись в этом плане. Они ставят этот двигатель на танк 500. Мы заказали пробную партию. К нам едет 4 комплекта двигателей, трансмиссий. Мы хотим собирать все на новых деталях, построить завод. Завод экстремальной техники в России. Мы хотим наши все разработки, идеи воплотить в серийное производство и хотим собирать экстремальную технику в России. Тут уже бюджет нужен побольше. Тут уже будет проще нам. Когда Да. у нас будут Когда есть прототипы, готовые продукты, мы привлечем деньги. И проблем в этом не видим. По подвеске, а вы не думали тоже пойти Great Wall и, может быть, как-то с танка переставить сюда, модифицировать? Есть такие варианты? Подвеску, всю кинематику мы разработали сами. Тут гоночные технологии, нужен длинный рычаг, чтобы ход был большой. Но сейчас у нас будет крутая гоночная подвеска. Это будут кайловеры, это будут байпасы с резервуарами, это будет настоящая гоночная подвеска. Эту машину мы позиционируем как фановую для развлечений, гонять. Мы вот сейчас в Приисковом нагонялись от души, делали там такие вещи. Короче, тачка классная, пацаны. Как думаете, сколько расчетный пробег на том режиме, на котором машину планируется эксплуатировать? Вот у гусеничной техники есть ресурс, потому что там гусеницы, все друг об друга трется и так далее. Здесь это будет ездить, да без проблем. И вы готовы это, естественно, будете это обслуживать? Сейчас мы проходим сертификацию вот с помощью построенных прототипов. Главный вопрос. Вот на этом хотелось бы прокатиться по центру Красноярска, и не только. Если есть права, категория 2, можешь Так. здесь поехать. Ну, надо еще там желтый маячок включить, как эти экскаваторы ездят, бульдозеры. То есть вечером подъехать к клубу на этой машине Да, можно будет? можно, да. Игорь, пару слов про танк. Это у нас основа, видимо. Это наш прототип. Здесь
Мы испытывали шасси, катали, ломали, чинили, устраняли недочеты и так далее. Сейчас мы строим доработанные, улучшенные, облегченные машины. Дизельная версия есть бензиновая версия. Это все происходит вот здесь, в нашем цеху прототипирования. Вот эти машины под заказ? Да, эти под заказ. Ну, даже мы как бы вот не спецы в инженерии, в автомобилях, вот выглядит красиво. А чем серийный будет от этого отличаться? Он будет намного легче, у него стеклопластиковая кабина. Здесь все из железа сделано. Ага. Это все сейчас будет пластиковое. Но клево, что элементы управления привычные. Мы катались на похожем, там рычаги были. Понял. Все, почувствовал. А тут прям руль, коробка. Цель у машины какая? Это премиальные машины, способны ездить по серьезному бездорожью гораздо дальше, чем колесные машины. Мы еще прорабатываем версию туристическую для зимнего использования. Вам И на Шерегеш нужно ее отвезти. туда горнолыжные курорты, особенно которые дикие, где есть фрирайд. Мы хотим сделать машину быструю, которая будет возить сноубордистов, горнолыжников. Ориентир стоимости? От 12 миллионов. Дешевле гелика получается. Нескромный вопрос. Вот вы говорите, в Excel сначала все считаете, а у вас точно там таблички сходятся, столбики? Потому что, 12 миллионов за такое... Но нам надо выйти на рынок же как-то, да? Для вездеходов эта цена не дешевая. Плюс мы на старте мы выходим из прототипирования на рынок и откусываем от него кусок. Нам нужно, чтобы откусить, нам нужно в него выйти. Плавно войти. Да. И быстро, и эффективно. У вас даже стойки специальные есть, да? Да, она вот так Там... вот поворачивается. На ней же, на этих стойках пескоструется вся машина, покрывается грунтами, красится. Так, салон посмотрим? Да. А у четырехместного будет тоже две двери? Да. Прям тачка? В режим, да, прототипирования. Это прототип. Мы, конечно, мы Это здесь все, да, допилится. затянули все тканью сейчас, чтобы прикрыть там все эти неровности. Техника для экстремального использования. Есть там супер премиум, массаж сидений и так далее. Это почему бы спортивный и нет? снаряд. У вас уже близко как раз к премиуму. Как мы катались с танковым управлением, и там прям реально спортивный снаряд. А у вас уже вот еще чуть-чуть допилить. Мы даже... Электро есть, да? Да. С Great Wall вы можете поговорить на эту тему, чтобы вам торпеду отдали? Мы, кстати, говорили, беседовали. Они говорят, 1000 заказывайте хотя бы. Ну да. 1000 штук Да. комплект. Так уже как-то можно сесть и поехать. Да, можно, Потому конечно. что Ну там здесь обычно вот у нас это- там пол не да. обшит, не то там не сделано. Ну а так у нас из основного печка работает, приборная панель все показывает. Все здесь подключено. А откуда у вас вот это вот? Вы сами делали? Это для автоспорта разработанные гаджеты. Гоночные машины все там строятся же с нуля. Есть компании, которые разрабатывают для автоспорта разные штуки. Мы их вот тоже берем, используем. А у вас на русском языке прям? Это в России что ли сделано? Казахстанская вообще разработка. Клево. И каркас будет, серийный тоже. Серийный каркас обязательно. Там еще будет вот здесь боковая защита серьезная. Если на ней будешь пристегнут, то не убьешься никак. Это хорошо. Как видели, раллийные тачки там бам, переворачиваются, да. все, По 6 мясо, а люди нормально. А, вот люди здесь сидят. то же самое. Каркас безопасности, он будет по безопасности точно такой же. Это будут 4-точные ремни, и Круто. это все будет безопасно, да. Прокатимся немножко? Да, давай. Прокатимся. Звук приятный. Так у вас тут можно еще одно сиденье поставить. Легко. Да, здесь туннель под трансмиссию большой. А электро не думали сделать? Обсуждали гусеничную технику гибридную. Пока вот с этой разбираемся. Как разберемся, так дальше видно будет. Но звук приятный. Большая, да? Да, здоровенная просто. Как вы тут проезжаете-то? Красиво строят тут у вас. Да. Дома новые. Это Toyota движок. 200 сил. А это 260 сил. Оп, капает. Это нормально, да? Местами может быть где-то что-то Ага. накапает. Наконец-то Кузов машина вот для такой. России. Наконец-то. Вот хоть кто-то сделал тачку, на которой уверенно чувствуешь себя на наших дорогах. А в России хоть кто-то делает типа бомбардей, вот этих таких экстремальных багги. Нет, такие нет, не делают. А сколько иностранная техника, вот виды вот багги стоит? Маврик, Верби от 6 сейчас. Ну, он там открытый полностью.
Это мы что, прям по бордюрам сейчас поедем? Что-то их даже не заметили, по-моему. Все пораскопали. Да, красиво. И радиус небольшой. Да, радиус разворота вполне. А зимой она как поведет себя? Да, что, зима, вот сейчас будет ее первая зима. А, первая зима. Да. И слева И- Прада стоит, выглядит как седанчик такой. А ГИБДДшники хоть раз вообще останавливали? Интересовались? Нет, так мы по городу не ездили особо. Ну это же вау-тачка. Это прежде всего нужно кататься на ней по городу. Да, нужно, мы вот с документами сейчас до конца доделаем, потому что нас остановят, ну и заберут ее. Ну то... Ну вот на ней можно так Это, ездить да, по это прям всяким вездеход во всех смыслах этого слова. кучкам, кочкам, да. Причем обычно вот мы на гусеничной ездили. Крыша предусмотрена, но мы ее почему-то не стали надевать. Я до сих пор не понимаю. Вот так, вот так удобно, да. Уровень комфорта сильно выше. Сильно выше. Чёрт. А вот эти звуки все, это нормально? А это мы задели подножкой, но пофиг, там силовые подножки. Мы переезжаем сейчас через огромную, Метр почти, по сути, метр. кучу, да. Ну, задеваем. Откуда клиенты? Кто интересуется вот техникой такой? На данный момент Городские. наши клиенты все красноярские. Но у вас поле не пахано. Казахстан вообще фанатеет с таких вещей. Все, я держу нормально. Сейчас туда заедем. Попробуем. Я включу пониженную. Ага. Мне кажется, надо пристегнуться. Ну, пристегнись, да. Самое время. Не работает. Не вытягивается ли? Нет, но будем надеяться, что нормально все будет. Прям наверх. О, это было сильно. Ну, вот видишь, да, заезд. Офигеть, офигеть. Ну, это только Да. для вездехода. Плюс Да. динамичный он должен быть. Но она широкая, Мощностью. да, на ней чувствуешь себя вот как-то увереннее. Да, вот сейчас мы, допустим, на пониженной едем. Широкая устойчивость очень хорошая. Вот, допустим, сейчас сюда будем заезжать. Что здесь, парапет, да? Всё, она сюда запрыгивает. Ну, просто. Да. И именно по ходовым вот таким вот качествам она очень клевая. А есть какой-то вариант сделать вот совсем-совсем бюджетный, небольшой вариант? А мы думали много над чем. У нас была проблема, что мы одним занимались, другим. И сейчас мы, четко мы выбрали курс, мы посчитали нашу финмодель и решили, что мы проект ведем, доводим его до ума, запускаем его в какую серию, никакую, ну, большую, маленькую. И потом уже будем дальше думать над тем, что еще разрабатывать. Ну, сейчас можем сюда еще раз заехать, да? Ковш, осторожно. Если у вас на 260 настолько выдает сил, что-то я на Да, 300... едет хорошо. То есть редукции подобраны все правильно. Ой, нет, нет, да, нет, да. Нет, туда Нет. сильно не поедем, Не просто надо. чуть-чуть на горочку. Бешеная машина, ну бешеная. Кочки А, вот какие-то, ну вообще там она не чувствует. Немножко подзальет, да. Экстремально страшно, когда не ты водитель, да? чувствуешь, что она может, и хочется это попробовать. А так как это, ну, нестандартная какая-то история, когда машина едет вот так, организм внутри такой, блин, нет, что за опасно, опасно. Тут штаны спадают.
когда катаешься на такой тачке. Ну, нужны какие-то курсы, однозначно, потому что техника опасная в хорошем и в очевидном смысле этого слова. Это выглядит все экстремально опасно, но вот мы заезжали там на препятствие по Да. грудь, да, можно там газовать. За прочность мы уже меньше переживаем, особенно после тестов Пересковым. Еще раз убеждаемся в том, что посчитали мы все правильно, то что наши конструктора далеко не дураки. А какие-то курсы? Да нет, тут все как на машине, как обычно. Просто привыкать нужно к габаритам, конечно, и все. Вот это не выглядит как место, где может ездить машина, но эта машина да. там может ездить. Да, это заезжает. Теперь по стоимости. У нас есть примерный ориентир, ближе к 15 миллионам. Да, это будет классный, крутой, гоночный спортивный внедорожник для экстремальных адреналиновых покатушек с элементами карбона, с крутым каркасом безопасности. А гарантия, обслуживание? Гарантия от производителя обязательно. Мы сейчас прорабатываем сервисную службу. Это будут выездные, возможно, бригады. Техника будет продаваться по регионам, Так. в том числе и партнерские соглашения с местными сервисами. Игорь, спасибо большое. Удачи вам. Вам спасибо, что посетили нас. Будем надеяться, что серия будет больше, чем 5 штук в год. На 25-й год такой план. Мы Да. его выполним. Дальше будем ставить новые цели. Ребятушки, техника однозначно необычная, интересная. Стоит один раз прокатиться и понимаешь, что 15 миллионов в 2 раза дешевле гелика, это однозначно стоит эмоций и усилий, затраченных компанией Визуа. Ждем ваш комментарий. Привет с Красноярска. Увидимся. Пока.